Мне всегда казалось, что умереть от любви — это так, поэтическое выражение из разряда фантазий. Но это, увы, не фантазия. Папа, не говори так. Я не могу такое слышать. Прости. Но это правда. Моя правда. Без Соледад жизнь утратила всякий смысл. Гонсало, нет сил смотреть, как ты переживаешь и грустишь. Что поделаешь? Я так люблю Соледад. Но оказался ей совсем не нужен. Она уходит от меня и забирает Валентину. А ты знаешь, что для меня значит этот ребенок, Антония. Я люблю ее как родную. Да, знаю. И понимаю, каково тебе сейчас. Я ведь тоже люблю Валентину как свою дочь. И, наверное, умру, если ее у меня вдруг отнимут. Это было бы слишком жестоко. Обещаю, я буду приводить ее к тебе повидаться. Буду много рассказывать ей о тебе, чтобы она не забыла. Согласись, довольно слабое утешение. Больше я ничего не могу поделать, как бы мне ни хотелось. К сожалению, Соледад твердо решила расстаться с тобой. Я не смог ее удержать, как ни старался. Не смог убедить в моей бесконечной любви к ней. Она слишком увлечена другим. Будь он проклят. Из-за него я стал ей чужим. Он единственный виноват в том, что случилось. Только он. Простите. Гонсало, это я, Альма. Альма? Я пришла, потому что тревожусь за вас. Говорят, вы тут захворали, никого не хотите видеть. Но мне ведь можно, да? Вы не сердитесь, что я зашла? Не стоило все же. Но как я могла не прийти, зная, что вы в таком состоянии? Вы такой стойкий и мужественный. Вы, сумевший преодолеть не такие напасти. А теперь что? Лежите и ждете смерти? Гонсало, прошу вас, не хандрите. Вы непременно должны взять себя в руки. Вы же всегда были так добры к Соледад, так благородны. Если кто и заслуживает счастья, так вы. Счастье, говорите? Нет, Альма. Как раз в этом мне и отказано. Не видать мне счастья с Соледад. Не говорите так. Все образуется, вот увидите. Без нее мне и жить-то не хочется. Жизнь кончена, Альма. Она просто утратила смысл. Умоляю, не говорите вы так. Обещаю, я обязательно с ней поговорю. Не позволю ей снова губить свою жизнь. Бросать все ради мужчины, который принес ей только позор и страдания. Уж поверьте, я этого не допущу. Ни за что не допущу. Ты не умрешь, Гонсало. Это чепуха. Прошу тебя, Гонсало, прекращай этот театр. София, выйди. Оставь меня. Я не могу поверить, что ты в таком состоянии из-за женщины, которая тебя не стоит. Оставь меня, София. Соледад тебя не любит. Она просто пользуется тобой. Хватит. Я запрещаю ее оскорблять. Соледад моя жена. Жена фиктивная. И к тому же долго ей не останется. Пока ты тут страдаешь и мучаешься, она утешается в объятиях любовника. Она никогда сюда не вернется. Гонсало? Пришла. Мне нужно поговорить с Гонсало наедине. Говори. Ему плохо. Еще чуть-чуть, и ты его прикончишь. Почему ты это делаешь?
Потому что люблю тебя. И если ты уйдешь, я предпочту умереть. Жить мне незачем. Никакие доводы не способны повлиять на мой разум и мои чувства. Пойми это. Без тебя я считаю, что мертвый. И я предпочту умереть здесь, вспоминая о тебе, о твоей красоте. Я буду думать только о днях, проведенных с тобой. Я хочу, чтобы моя последняя мысль была о тебе. Нет. Нет, Гонсало, я этого не допущу. Ты не должен сидеть в этой комнате в полной темноте. Нужно открыть окна. Я открою их и впущу свет. Нет, нет, Соледад. Но, Гонсало... Зачем мне свет, Соледад? Мои глаза не видят. Мой единственный свет — это ты. Мне темно без тебя. Ты разбиваешь мне сердце, когда так говоришь. А ты представь, каково мне сейчас. Я полностью уничтожен. Поэтому я хочу, чтобы эта комната стала моей могилой. Я буду здесь, Соледад, спокойно ждать своей смерти. Я не прошу тебя остаться. Нет. Нет, я не могу так поступить с тобой. Ты не должна быть привязана к инвалиду. Не говори так. Нет, дорогая, я этого не хочу. Я слишком люблю тебя. Слишком люблю, чтобы требовать такой жертвы. Гонсало. Иди, иди. Иди и будь счастлива. Сейчас ты плачешь. Но я знаю, что стоит тебе закрыть за собой дверь, как твое дыхание станет ровным. И ты забудешь меня. Прощай, Соледад. Я никогда тебя не забуду. А ты иди. Иди и забудь обо мне. Будь счастлива. И прогони их. Всю эту свору нищих и Соледад. Заткнись. Заткнись. Я запрещаю тебе говорить в таком тоне о Соледад. Я никому не позволю ее оскорблять в моем присутствии. Она обнаглела до такой степени, что принимает в твоем доме любовника. Оставь меня, София. Гонсало, я тебя умоляю. Выйди отсюда, София. София.